Федерация туризма представляет. Это Алюшканский лес, братишки. Мы находимся на бывшем объекте 1180 в Алишканском лесу. Это была база, командный пункт для стран Варшавского договора на случай какой-то войны, там ядерной, видимо. Вот, мы заехали сюда в Туризма Сейчас мы проследуем место, где он видел он Здесь оно Вот. Все это просуществовало до 1993 -го года. После того, как рухнула империя, здесь все это мило разбирают. Такие лес глухой. И вот такие вот здания находятся у нас в республике Молдова. Федерация туризма представляет.